Здравствуйте. 197 день. Я питаюсь фруктами. И выдвинулись мы в леса посадки. Посадочку вышли и палим с Богданом Николаевичем кострик. Такую вот штучку. Гореть он ни хрена сильно не хочет. Богдан Николаевич вот сыроватый. Тонкие горят, а те, что потолще, не горят ни хрена. А маленькие горят вроде хорошо, но большого огня никак не удается нам разжечь. Пионерского костра нема. Как же его добиться? Вот вопрос. Давай, Богдан Николаевич, мне веточки поболее. Или поменее. Вот это выкинем куда-нибудь, я их не видел. Давай побольше чуть-чуть. Богдан Николаевич никак не сообразит, какие веточки ложить. Никак у него алгоритмы не сложатся. Марина набрала авокадо по 220. Хорошего, мяконького. ВТБ оказались есть. Открыл одно, как же оно. Как оно называется, забыл. С маленькой косточкой, короче, авокадка. Мне сказали, как оно называется, да я забыл. Пинкартон вроде как. Короче, насыпаем. Надеюсь, сейчас это я делаю такой домик. Как оно? Шалашик. И я думаю, должно оно будет все-таки выгореть. Если не рухнет, конечно. Не очень благоприятно. Оно будет просыхать, Богдан Николаевич, верхнее, а нижнее будет выгорать потихоньку. И гляди, что так все насыпай все потихоньку. Сейчас мы так, глядишь, и распалим пионерский костр. Выше постараюсь, ну не так, чтобы сильно далеко, но от города вот там виден город. Ну и там, короче, там через забор, только что велосипед через забор вот такой пересовывали. Богдан Николаевич наконец-то может научиться через забор перелазить. Не умеет дети сейчас через заборы лазить. Ну вы поняли, так по пояс, потом раз перекинулся. Тот перекинулся, а головой уперся в забор лицом. Пришлось на мостик становиться. Ну, короче, ничего, получилось. Хорошо, чтобы гибкости хватило. Ну, чуть-чуть улыбнулся. Нет, обойдет на ту сторону. Да, вот это хорошее. Давай ее сюда. Так, что еще? Чистка идет хороша. Сначала плохие, чуть-чуть съел сейчас этих, как называют, грейпфрукта. И попустила. Сырые прям, сволочи. Вот, что ты будешь делать? Ну, хай просыхают. Вот эти вот не сырые. Вот что сырое есть, а что вот если не сырое. Те, что не сырое, я стараюсь туда поглубже тувать. Хай под это. Растопим. Растопим, будет гореть. Согреемся тут сейчас. Богдан Николаевич, заделаем мы костер. Супер костер. Да, хороши. Давай вот сюда. Давай еще их разломлю.
Ну, по крайней мере. А ну вот эту ты сможешь. А ну-ка потренируйся. Пойдет. Ну и ладно, не надо. Ложи так. Не, давай, эту я еще смогу раздавить. Сейчас пошло, Богдан Николаевич. Теперь уже точно не погасишь. Я почти уверен на 100%. Надо было нам математику сюда взять. Ну да ладно. Не, сегодня, ну, может придем тогда, а может вообще перерыв сделаем в честь такого дня. Посмотрим. Как захочется. Вот это великий человек, да. Угу. Да. Великий человек. Тем более день мы хорошо, я думаю, этот нам понравится он. Да уснули так нормалек, да. Так еще целый день нам тут это. Сейчас Богдан Николаевич себе сделает палочку и будет поджаривать хлебец. И мама, И мама выдала ему 2 яйки. Вареные вкрутую. Фу. Ну, в общем, гарненько. Ну что, на, теперь ты поснимай немножко. Да. А я пока еще насыплю остальные. Чуть, где-то через минут 10 пойду подкушивать. И вот как раз когда. Ну ты будешь себе сначала натапливать это? Ну, хлебец. Ну, мне кажется, там оно не слишком долго будет. Думаю. Ты думаешь, это трудно? Ну вот такая же, наверное, подойдет. На эту палку хлебец насаживать? Да нет, это Ну великовато. да, Она должна быть. О, вот на такую. Ну да. О, вот эту ты возьми. Оно выйдет. Вот сюда вот его посадишь или. Ну, Ну вот да. сюда. А вот эту можно в костер. И вот так держать. На конце. Ну вот это всякие веточки. Да. О, Да, можно будет. И будет нормалек. Тогда вот как раз. Через 5 минут можно будет наготовить пока хлеб. А там у нас есть много пчелы, сок есть, там и просто. Это мы, да. Это мы Ну вот. А сколько сейчас время? Ты брал с собой телефон? да. Мне кажется, сейчас примерно где-то 12 часов. Интересно. А тебе? 11:35, совершенно верно. Ну да, Примерно. нет. Где-то это. Установить съемку, что я сейчас буду делать еду. Я буду держать эту камеру. Где ее тогда поставить? Я придумал.
видосик. Да, смотрится интересно. А то все было какой-то сопли. Так, а где моя тряпочка? А это уже получше идет. Ну чуть-чуть можно и передохнуть. Не, сейчас большую какую-то ветку положу Да, чему. и передам. И я пойду делать свой этот, наготавливать. Вот это. О, она такая. Еще и раздробится. Ну да, у нас хороший получился. О, вот это веточки толковенькие. Да, их положишь, и они как раз будут пока. Хай просыхает. Ну, На просушку поставим. да, у нас получился такой мощненький костер. А? Получился Ой! довольно На хороший. меня огнем было попыхануло. Ну да. Ну все. Сочку взяли. Куда посадить? Сачок И грейпфрут. А? есть. Да, есть. О, вот это мне нравится. Ну что, оставят тут его так вот сюда притули. Не, вот сюда, да, оно. Вы поставите. О, пойдет, по-моему, я видел. А ты бери эту и нанизывай свой этот. Держи хлебец, давай я тебе дам нож, отрезай себе кусочек для начала. Ох, тихо, погоди. Повалял. Еще раз повалял. На тебе вот этот ножичек мой. А где он есть? Я его потерял. Молодец, Коля, потерял. Да он не мог потеряться. Как он потерял? Может, это? А? Вот это. Не, этот и есть. У меня два ножа было. Один с левой стороны, другой с правой. Держи. Ну как так он? Ну значит он отскочил. Да, на этой стороне она. Ладно. Видите, обязательно два ножа, чтобы у вас всегда висело, потому что один вы можете случайно потерять. С одним ножом с дома не выходите никогда. Вот. Вон. Вот. Грейпфрут гнилой, но хороший. Не гнилой. Наружу что. Маленькая. И полосочка случай. Идет. В общем, жизнь хороша. Жить хорошо, как говорится. А хорошо жить в посадке, выдвигая, с хорошим кастриком. А костерчик видите, не?
давай сделай, чтобы был виден, что ж без костра нам, кого мы глядим. Вот так поставь, попробуй. О, получится? Это просто будет костер. Может палочку подтулить туда-сюда пройти. А, достал. О, нормалёчек. Только там только один костер. Нехай. Ты сюда будешь сейчас полить эту делать. Давай. Что ты? Давай. Где там твой? Отрезал. Что ты затруднился? Затруднился, Богдан Николаевич. Вот туповатка есть. Давай я. Будет 2 часа. Да. Дома потренируешься. Ну, хотя и сам отрезал. Ну, он такой хлебец сейчас же, он не один разрыхлитель. Там же химия одна говняная. На самом деле, Богдан Николаевич, ты себя отровишь со страшной силой вот этим хлебцом. Ну ладно. Чистится, почистится успеет. Ой, этих треугольник. Так, а я вот. Гляди-ка. Внутря прогорела, а то не берется. Я сейчас забыл. Надолго его ни хрена не хватает. Странный костер. Так, это, наверное, нет, ну нормально. Давай, гори. Давай, далеко и ходить. Далеко ты подал? Костер обходит. Дымок. Уже на меня дымок подать, давай. О! Куда туда дым? Подальше от тебя. О, ну что, хорошего вам денька. Сейчас мы еще вторую часть снимем нашего похода.